Нашого теру долучається Євген Чичваркін російський опозиціонер та бізнесмен. Мої вітання, пане Євгене. Як нас чуєте добрий день, пане Євгене? Те, що пане зараз те, що відбувається зараз... на території Курської області, максимально приковує свою увагу не лише в Україні, не лише українців, а росіяни за цим стежать Я так розумію, на далекому і не дуже зарубіжжя За цим теж дуже уважно стежать. Як вам ті новини? Що думаєте? А... Безусловно, с точки зрения а, э, тактического тактического решения это было очень сильное решение, неожиданное. А, все увидели, а, какую оплеуху увесистую дали Путину. Все видели его растерянное лицо. А, безусловно, что очень важно а, для а, дальнейших переговоров. І визвощення українських плених це поповнення е, е, фонду. Вот. А я, якщо уж простите, положу руку на серце. Я не до кінця розумію стратегічний план е, і яка стратегічна задача, і як, якщо те за можливо, воно на краще, пане Євгене, тому що кажуть, і в Пентагоні не знають про цілі та плани і так далі. Чи да. допускаєте ви, що це спеціально все зроблене, аби вот. так ввести в оману ворога? Yeah. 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 Моих, моих знаний не хватает, чтобы понять стратегический план, но э, т, тактически, безусловно, это очень сильный ход, обескураживший э, всех ура патриотов. Опять мы видели выступление каких-то совсем праворадикальных э, россиян, которые обвиняют Путина, что было во время отступления российской армии, что... То есть там та часть подраскололась, там видны расколы. Безусловно, для российской оппозиции это тоже испытание, так как часть даже иноагентов и признанных экстремистов собирают деньги на беженцам из Курска. Вот. Это тоже, опять-таки, такой серьезный вопрос для... и испытание для российской оппозиции. Ну, в общем, это... От этого никому ни хорошо, ни плохо, поэтому ничего страшного. Поиспытываемся. Вот внимательно ждем и смотрим за событиями. И опять-таки, я у меня больше вопросов, чем ответов по поводу этого. Ось у нас дуже ходу. у нас дуже багато запитань із приводу того, що там відбувається, і запитань, як на це реагує російське керівництво. Я ось сьогодні вже підіймала цю тему в нашому ефірі. Хочу вас запитати про те, що Путін сказав переселяти евакуювати людей із Курщини на те. Територію е, нашої Запорізької області, тобто, правильно я розумію, з території, де ведуться одні бойові дії, переселяють на територію, де також небезпечно це свідоме рішення, чи це можливо знаєте, ну підставляють так би мовити, Путіна. Ось читаю російські паблики, і знаєте, що там пишуть? Там пишуть, що таким чином це. А Путіна підставляє губернатор Смирнов, якого Путін поставив на місце, коли той починав розповідати, яка ситуація на Курщині. А Путін йому сказав так: так: почекай, говори там про, про щось хороше. Ну я це не слухав, Я знаю, що огромное количество біженців їздить в глупі Росії, їх десятки тисяч. Про то, что будут заселять ими Запорожскую область, я, честно говоря, это для меня новая информация, это не выглядит логичным. И я думаю, что эти беженцы могут и отказаться туда ехать, а, потому что... Там... А теперь, прошу, а у них будет вариант? То есть им запропонуют, смотрите, ну, ехать туда, туда, на Сахалин, в Якутию або в Запорожье? Например. Я думаю, что так как люди привыкли жить в зоне комфортного земледелия, они переместятся в зону комфортного земледелия, поэтому я думаю, что они особо далеко не поедут. Если они хотят, чтобы их перемещало государство, за счет государства, если они все еще доверяют российскому государству, то я не умудрюсь, что они будут заград отрядом Запорожья запросто и их могут заселить туда, чтобы э, даже не знаю, замес тех людей, которые вынуждены были эвакуироваться. Вот, опять-таки, э, здесь крайне тяжело гадать, э, так как мы точно не знаем стратегического плана. Пане Євгене, от минулого року для багатьох стало несподіванкою. Ось те, що ми називаємо нині так званим маршем справедливості. Євгеній Пригожин ходив на Москву. Не дійшов, звісно ж, до того були анонси, були якісь скарги на військово-політичне керівництво. На Шойгу Гірасімова матюкався. Ну і, звісно ж, натякав на Владіміра Путіна. Але як я розумію, ну далеко не всі спо... очікували, що так воно станеться. Зараз до слова, такий собі Георгій закрив. Евський апублікує відео у своїх соцмережах. Це засновник російської ПВК Паладін, яких зараз на Росії багато. Він поклав провину за всі провали на фронті та внутрішні проблеми Росії на владу і особисто на Владіміра Путіна. Іншими словами, він зараз буквально провокує військовиків, солдатів Російської Федерації. І десь и ж таки в напрямку Москвы и направлять свою зброю против политического керівництва своей страны. Это может статися да. на вашу думку? Я видел это, но, безусловно, нельзя сравнивать размер ЧВК Вагнера на тот момент, когда их нагрузили неимоверным количеством денег в какие-то просто миллионы долларов. И э, оружием очень хорошим, плюс у них, э, будем предельно честны, это было самое дееспособное э, подразделение, говорящее на русском языке вообще из всех на тот момент. И э, этот, этот ЧВК, он гораздо меньше. Я думаю, что этого человека, э, безусловно, попытаются устранить после того, как он... Высказался, потому что это абсолютно недопустимый раскол в рядах. Я думаю, что э, идея пойти на Курскую область, или может быть э, насколько я знаю, просматривались продумывались идеи подобного рейда в Крым, они как раз и вызваны были э, опытом э, ЧВК Вагнера, который э, абсолютно без сопротивления передвигался по территории России, где население в целом было абсолютно нейтрально. То есть э, во всем Ростове, а это миллион условно человек, да, э, вышли сколько там встречались с флажками? Человек 200. Ну сотни, сотни, не тысячи, на ведь так. Да, не, да, не тысячи, да. Человек 200-300 было в центре, и то подвыпивших каких-то людей, которые начитались телеграм-каналов. Пані Гана, як ви поясните, ось да. от аморфність і нейтральність а, жителів Курської області. Якщо подивитися на 2022 рік, якраз таки ті самі люди, ті самі жителі, проводжали із зет-свастикою, із а, триколорами окупантів, які заходили на територію України навесні і в лютому 2022 року. А тепер ті ж самі люди ніяк не, не чинять опір а, армії Української а, а, українських збройних сил. Чому так відбувається? Тепер вони нейтральні. Это пару ну, против войны выходят. Ну, вы знаете, когда те, кто был активно против или активно за, те, кто был активно против войны, они в Эмиратах, в Турции или во внутренней какой-то иммиграции находятся. Те, кто был активно за, те уже сбежали и переместились. Вот, а люди, которым все равно или которые не хотят бросать свою там собак, кошек, скотину и свои дома, а они смотрят телевизор, в целом они согласны с телевизором, но они не выражают никакого активного действия. Дело в том, что э, суспильство оно очень сильное в Украине или там, во Франции, а в России уже давно нет. И э, пропаганда, и власть, и репрессивная модель э, управления обществом делает все, чтобы общество никак не было э, выражено э, никак не выражалось, кроме того, когда она согласна. Когда она согласна, это э, э, агрессивное, пассивное. Mm -hmm. Нам кажется большинство, а на самом деле меньшинство. И то, что это меньшинство, вот доказательство, э, что иногда даже из э, некоторых дворов кричат слава Украине, вот, mm -hmm. а иногда просто сидят на лавочке и просто наблюдают, как мимо них едут танки, вот. А... Так зачастую себя крестьянство и ведет, собственно. Здесь ничего как раз удивительного нет. Євгенію, а як буде вести себе російський народ в наступному контексті? Бо провал на Курщині змушує Російську Федерацію, точніше, Путіна, приймати непопулярні для Росії рішення? Це очевидно, це моменти мобілізації. Офіційно указ Путіна діє, тому з призовом все залишається в нормі, але кажуть, що не так все там добре, і зараз пишуть знову таки російські опозиціонери пишуть російські паблики про те, що зараз ставка робиться на контрактників, і там є декілька варіантів: це за великі гроші або іноземні громадяни, у тому числі мігранти, які вже є в Російській Федерації, і це залучення до приватних військових компаній. Ось цей чинник, коли будуть людей мобілізувати, це може спричинити бунт чи росіяни приймуть все, що їм. Скажут. А, смотрите, а, а, администрация президента а, сделала очень серьезные выводы из мобилизации сентября 22 -го года, и с тех пор они а, повышают только ставку за подписание контракта с Минобороны. Когда мобилизация провалилась и когда набрали людей, в том числе из Москвы, из Питера, из Дагестана. Вот, по большой ошибке, да, потому что ни Питер, ни Москва, ни Дагестан, ни еще есть часть больших городов и республик, которые вообще отказываются воевать. И представителей этих наций и этих больших городов вообще нет среди военных. И один мальчик из Сбербанка, погибший на через неделю, понижает рейтинг Путина гораздо больше, чем 40 тысяч убитых законов. Решили этого не делать, решили покупать. Поэтому, э, так как э, все еще Россия прекрасно продает нефть и газ, деньги на э, рекрутов есть. Я думаю, что очень серьезно повлияет на цифру этих на цифру, которые должны быть выплачивать эти жуткие кадры из сгоревших, э, машин вместе с людьми. Но, тем не менее, я, безусловно, они в два раза ускорили повышение денег на подписание контракта. Но я хочу обратить внимание, что базовую зарплату они не повысили за полтора года. Она была базовая 210 тысяч рублей, она осталась 210 тысяч, 230 тысяч. Вот. Если она сдвинулась, то чуть-чуть. А если они сдвинут эту цифру, на 30 или 40 процентов, то э, они без мобилизации, без принудительной, все еще имеют про э, имеют э, возможность собрать 200 или 300 тысяч человек. Нажали. Пока у них эта возможность нет, я не, буду, не думаю, что будут закрывать границы в ближайшее время, и не думаю, что будет, э, и не думаю, что будет э, какая-то принудительная вещь. А что касается миграции, бегства от армии. Все зависит от того, как себя будет вести украинская армия. Если украинская армия будет вести себя корректно к местным жителям, а слух распространится быстро, и количество уезжающих будет гораздо меньше. То есть, если не будут бояться, потому что ну, написали это про ужасы, про мальчиков в трусиках, 10 лет трубит российское телевидение, если окажется, что... там все права Женевской Конвенции, а я уверен, что украинская армии именно такой приказ, потому что это лицензия на все это оружие, которое дается, она очень лимитированная, угу. и там безусловно это проговорено тысячи раз. Если не будет там в отношении мирных ничего, что мы видели в Буче эти жуткие преступления, мародерство, бесчинство, пытки, изнасилования. Вот. И я почему-то сто уверен, что так и будет, чтобы пропаганда не делала. Uh, то uh, кількість мігрируючих ано буде гораздо менше, пане Євгене, Здорово. Зараз з нами студії, що перебуває наш експерт uh, Ілля Несходовський. Пане Ілля, я ще хотів би з вами про гроші російські поговорити, оскільки от нещодавно з'явилася інформація про те, що Росія відправила у КНДР 447 кіз раніше. Володимира Путіна uh, запрошували на всілякі міжнародні майданчики. G7, G8, G20 і так далі. Тепер ось з ким Іном обмінюються козами. Вони взаємо. На ракети та снаряди Росія 447, Ну до одного точно скажемо. Кіз, тому що там, от такі проблеми з продовольством у Північній Кореї. Що із грошима російськими? От друзі, все менше Китай відмовляється обслуговувати банки російські, тому що є вторинні санкції і так далі. Ще запас міцності великий. А... Якщо брати надходження коштів а, безпосередньо в російську економіку, а, то поток на сьогоднішній день, в принципі, незважаючи на зниження ціни нафти, а, є достатньо значний. Тобто, це для них вони накопичують. Проблема от, трошки в іншому: транзакції між країнами становляться дуже важкими. Тобто, всі банки, в тому числі китайські, вони бояться попасти під вторинний санси. Угу. Як результат а, у тебе є гроші. Ти можеш їх витратити, але максимум, що ти можеш, це мокаючи перевозити валізами через кордон для того, щоб це не бачив мінфін Сполучених Штатів Америки чи Європейський Союз, або чекати іноді до місяця, коли здійснять там перевірку до, як то кажучи, третього коліна, хто там отримувач, хто перерахував, чи нема із цих всього переліку твоїх е, партнерів, або скажімо так, твоїх контрагентів е, під осіб. Тому гроші є. Але становится все больше проблем с их использованием. Дякую, пане Ілля. Ми повертаємося ще на кілька метєвостей до Євгена Чичваркіна. Пане Євгене, от якраз таки про Китай, так Китайська Народна Республіка зараз у очах Сідзіньпіня на, на вашу думку Владимир Путін стане ще трішечки нижчим, оскільки великі держави, як ми розуміємо, своїх територій не втрачають. А те, що відбувається зараз на Курщині, якраз таки виглядає як втрата своїх територій, історичних дійсно законовизнаних кордонів 91-го року. Безусловно, Китай вторичные санкции действуют, они боятся, и проблемы с платежами есть, они пока не настолько критичные. И те деньги, которые, это очень важно, те деньги, которые Россия получает за нефть, газ стоит недорого, а нефть по-прежнему стоит там, условно 70%. Там, 8 стоит бренд, даже до, учитывая ограничения в 60 за баррель, это достаточно денег, чтобы и поддерживать экономику, и продолжать войну. И эти деньги для всего мира, они белые. Их источник — это западные компании, американские компании, европейские компании. Источник этих денег они заплачены за нефть. И этими деньгами Россия может расплачиваться. Свифты никто не отключал. И на, на эти деньги можно докупать и оборудование, и то продовольствие, которое не хватает в северной стране, и еще кучу всего. Вот. Поэтому на данный момент, а из-за того, что из России весь Запад все остальные деньги не выпускает, количество денег, находящихся в России, Сейчас э, оно достаточно. Их меньше, чем если бы, грубо говоря, санкций не было, и любой, любой вывоз капитала был бы возможен, вероятно, Россия была бы в гораздо худшей ситуации. Но из-за того, что в цивилизованную страну деньги вывести нельзя, денег де факто достаточно много. Против них можно печатать рубли и оплачивать ими рекрутов. Поэтому курс все еще низкий. Вот его только на прошлой неделе начало немножко трясти опять. И то он ниже 100 все равно за рубль, чуть выше 100 за, за доллар. евро. Да, за, да до, до, пара доллар-рубль чуть выше 100 евро стоит. Угу. Вот. Но к этому все готовы, это уже было год назад, это было два года назад, да, было и дороже. Вот, поэтому на данный момент они ситуацию еще контролируют и стабилизируют. Если э, Америка при, применит большее давление по вторичным санкциям на Китай, э, потому что это самое основное, э, самый основной торговый партнер России, э, вероятно, это подействует гораздо более, более критично и более серьезно. Опять-таки, это не санкции как прямого действия. Если э, принц Саудовской Аравии, как было в 80-м, как он обещал Байдену три года назад, два с половиной решит, э, как в 2020 году во время ковида э, и решат провалить цены на нефть на год-полтора с Америкой, это будет гораздо быстрее и эффективнее действие. Но, насколько я понимаю, мир э, пчелы против меда не, э, не воюют.